Алена! Алена! Дочка, не досуг мне с тобой в прятки играть. Тут нет. Алена! Дочка, проститься не хочешь? Аль, обидел кто? Батюшка, возьми меня с собой. Чудная ты у меня, Алена. Ты чего спрячешься, а? Ну, что тебе привезти? Какой подарок? Хочешь шаль персидскую? Аль кота заморского? А может, попугай говорящего? Или обезьянку? А? Батюшка, привези мне аленький цветочек. Аленький цветочек? Аленький цветочек. Я во сне видала. Никому не говори. Никого не спрашивай. Он сам тебе скажется. Маленький цветочек. Чтоб краше его не было на всем белом свете. Алена. Никогда в дорогу не тронется. Подарков не привезет. Ехать надо. Поспешать. Да-да. Ехать надо поспешать. Надо. Угу. Прощай, наш батюшка. Прости, прощай, наш батюшка. Прощай, прости, батюшка. Прости скорее. Прощай, батюшка. Ну что же вы ревете? Я ведь еще не уехал. Ну а чего ж ты ждешь-то, батюшка? Да вот запамятовал что-то. А что никак не припомню. А ты припомни, батюшка, про подарки. А, ну что же вам привезти? Ой, привези мне, батюшка, венчик самоцветный из драгоценных камушков. Цветом, как глаза мои, чтобы как глаза мои не горели. А мне туалет, чтобы глядеться, чтобы смотря с него я не старилась, чтобы в нем красота моя девичья прибавлялась. Туалет из хрусталя, а по краям завиточки. Угу, зеркало, значит. Печка с утра не топлена. А дым из трубы идет. Где Алена? Наступай же! Когда же он только уедет?
Давай часы переставим, будто полдень. Опять Алена пропала. Егорка! А! А ну-ка, снеси навоз. Алена где? Аленкин поросенок? Куда же он побежал? Слушай, Алена-то с батюшкой хочет еще не хватало. Батюшка! Батюшка, Алена нашлась! Алена на вазу! Она на вазу спряталась! Сейчас, пустите! Вы пустите же! Пустите, я сама батюшке скажу! Он меня с собой возьмет! Пустите! Пустите! Батюшка! Батюшка, возьми меня с собой! Я тебе в пути пригожусь, я все могу! Если конь захромает, я его вылечу! А чего же ему хромать? Конь у нас славный, подковы крепкие. Ко мне рыба плывет, ко мне птица летит. Батюшка, батюшка, я могу волков отважить. Возьми меня с собой. А ты живого волка-то видела? Алена! Алена! На! Прыгнешь, и жарко станет. А мы тебя даже не заметили, дедушка. Позвольте, добрые люди, у огня побыть. Милости просим. Садись с нами, будем ужинать.
Ну, куда идешь? Иду, иду, а куда забыл? Не заблудишься? Ноги донесут. Как звать-то тебя? Да зови как хочешь. Непростой ты, старик. Мешок-то у тебя больно тяжелый. Чего несешь, дедушка? А ты погляди, а то у меня глаза впереди, а мешок-то был сзади. Чудеса! Такой подарок, венчик самоцветный. Обещал я привезти дочке старшей. Старик! Старик! Куда ты запропастился? Эй! Ты куда пропал? Дедушка! Ой! Старик! Я же говорил, непростой старик. Погоди, ты куда? Может быть, его нет в наших краях. Только во сне может присниться. Рафеич! Ехать надо, поспешать! Алена, где же он, твой маленький цветочек? Как его сыскать? Ерофей Рафеевич, ты что, заснул, что ли? Смотри, ты здесь в воде сидишь. У нас товары все намокли. Товары-то у нас все намокли, а? Ерофеевич! Что там товары, товары, сапоги да самовары? Ерофеевич! Рафич! Егорка! Егорка, к нам рыба плывет! Смотри, Ерофеич! Чудеса! К нам старик идет вчерашний! Эй, дедушка! Эй, старик! Thank you.
День добрый. Добрый день. Клюет? Рыбу распугаешь. Послушай, рыбак, не укажешь ли дорогу? А то вот весь день скачу, одного человека ищу. А тебе чего еще надо бы? Вот смотрю я, тот или не тот. Да нет, не тот. Тот был совсем старый, лет 100. А я ж молодой. Что мне, по-твоему, 100 лет нет? Тебе-то? Да. Нет. Ну-ка, дай-ка я в зеркальце погляжу, уж не помолодел ли. Это у меня туалет был. Зеркальце с завитками. Зеркальце? Откуда же у тебя зеркальце? А шел-шел и нашел. Дай, думаю, подберу, вдруг пригодится. О, пригодилось. Эх, не помолодел, я есть. Ну-ка, дай-ка я погляжусь. Да возьми совсем, мне оно ни к чему. А тебе, купец, может пригодиться. Ах, непростой ты старик. Опять ты меня выручил. Велела мне дочка другая привезти туалет. Ну, зеркальце с завитками. А и ты купец непрост. Все спросить, что ты хочешь, а не спрашиваешь. Вот ищу я. Просила дочка младшая, любимая, привезти. А что не велела сказывать? Понимаю. Тогда нам по дороге идем. Плыви, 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 прямо не сворачивай. А ты, старик? Плыви! Есть кто-нибудь? Ишь ты. Есть кто живой? Добрый вечер. Благодарствую. Не привык я пировать один, а придется. Отведы. Ух ты.
придворного палача Брамбеуса. Пойду и позову. Огрозный повелитель царь Максимилиан, зачем придворного палача призываете и что делать повелевает? Приказываем казнить непокорного непослушного сына моего Адольфа. Когда я был на воле, друзей было довольно, когда попал несчастье, не стал никого. Прощай, север, прощай, юг, прощай, запад, прощай, восток. Прощай, цари и царицы, прощай, красные девицы, прощай, народ любитель священной обители, прощай, ты, отец, душегубитель. Люблю тебя сердечно, казню тебя навечно. Прощаюсь, ангел мой, с тобою, прощаю счастье мое. Сюда никто не забегал. Забегал. Кто? Куда же они все запропастились-то? Умерли, что ли? Или я здесь один? Понравилось ли угощение? Ах ты, старик непростой. Ты откуда взялся-то? Погасти, купец. Не скучать тебе, не печалиться. Поживи у нас год-другой. Нет, не досуг мне у вас жить. Жалко, что торопишься. Понравился ты мне. Хотел я залучить товарища. Мало ли что. Спешить мне надо. Дома меня ждут. Да и дела торговые. Старик. Опять пропал. Старик. Куда ж ты делся-то? Старик. Куда же он подевался? Старик. Выпустите меня, я же заблудился. Старик, ты куда меня заманил? Старик, фух, совсем запутал. Прошу прощения, сударыня. Что это вы там все кашляете? Пойдите-ка сюда, я вас вылечу. Благодарю вас, сударыня. Вот заблудился, не знаю, как выйти. Понюхайте. Мигом все пройдет. Поверьте. Сударь,
Государь, не отпустите меня. Отпустите, куда? Мне домой, вы домой все надо. Спешите. Все спешат, все бегут, все чего-то хотят. Кто на бал, кто на пир, кто с охоты, кто на охоту. С ума можно сойти. С ума можно сойти. Нет, сударь, я с вами не согласен. У вас здесь все довольно любопытно. Да. И уединенность ваша мне нравится. Только отпустите меня, сударыня. Я лучше к вам заеду в другой раз. В другой? А почему в другой? А почему не в этот, а? Пойдемте. Пойдемте. Вы хотели сделать дочери подарок. Пойдемте. Но учтите, аленький цветочек еще никому не приносил счастья. Видите? Благодарю вас, сударыня. Прощайте. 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 Сорвал мой цветок. Гостем ты пришел ко мне. Гостя ждал я, а ты надо мной насмеялся. Не губи! Не губи меня, господин честной зверь лесной, чудище морское! Прости мне мою дерзость безвинную. Вели слово молвить. Ты сорвал цветок, быть тебе пленником. Каюсь! Каюсь, виноват я перед тобой! Да просил меня дочка младшая, любимая. Привези, мол, батюшка, аленький цветочек. Ну как отказать? Точно ведь любимая. Отпусти. Отпусти с дочками проститься. Ворочусь я. Слово тебе даю купеческое. Отпусти. Иди простись. Вот только как тебя найти? Я дороги не знаю, не ведаю. Возьми мой перстень. Одень на мизинец. Через 3 дня ко мне возвращайся. Доченька, что ты не берешь своего цветка желанного? Краше его нет на всем белом свете. Oh,
перестань, батюшка. Нет, дочки. Слово я дал честное, купеческое. Надену этот перстень на палец и вернусь. Это я виновата. Прощай. Принесла тебе аленький цветочек. Прости моего батюшку. Я вместо него пришла. Где ты? Возьми свой перстень волшебный. Оставь его себе. Не бойся меня. Не бойся. Подожди. Погоди, не убегай. Ты меня никогда не увидишь. Как зовут тебя? Как зовут тебя? Алена, а тебя? У меня нет имени. Я не человек. Ой. Да ты не бойся. Заблудилась в нашем лесу. Хороша, бела, румяна, шея лебединая, хороша. Только не в моем вкусе. Господи, как он мне надоел со своими гостями. Сударыня, а вас и не спрашивает. Старый дурак. Старая ведьма. Не стыдно заманивать в нашу дуру невинное создание? А она сама пришла. Угу. Сама уйдет. Мне страшно у вас. Мне сны снятся. Да, интересно. Уж не космат или зверь? Тебе еще и не то приснится. Здесь у нас. А по ночам смотри, смотри свои сны. А окна и подсматривай. Бывало, в
прежние-то времена. У нас гостей не так встречали. Все балы, маскарады, фейерверки. Опять это ты. Кому ж тут быть, как не мне? А первому-то горю не поможешь, да и огня не разожжешь. Не все ли равно, тепло или холодно? Мне все равно. Все равно. Это ваша гордыня, сударыня, разговаривает. Ну что ты понимаешь, глупый слуга? Я знаю, тебе просто захотелось поболтать. Скучно у нас, пустынно. Все по вашей милости, сударыня. Ну так иди на все четыре стороны, раз скучно. Тебя ведь никто не держит. Я ушел бы, да не могу. Что с ними станет? Все, у тебя заботы. И зачем вы заколдовали нашего бедного принца? Наверное, любили его. Что ты понимаешь в любви, старый дурак? Подойди к окну. Где ты? Покажись мне. Мне страшно. В этом дворце. Я хочу выйти отсюда. Поговори со мной. Надень перстень. И ты домой вернешься. Где ты? Я научу тебя гаданиям и пророчествам. И тогда все, что не пожелаешь, все сбудется. Я хочу увидеть того, к кому пришла. Увидишь. Увидишь, если так хочешь. Вот он закончит вязать балахон зверю. Тогда и увидишь. Увидит. Она была такой красавицей. В те времена все было иначе. А теперь что? Что получается? То топнет, то крикнет, то на кого? Сама себя мучает. Пойдем со мной. Все про нее расскажу. Сударыня, вы его любите? Зверь. Ты не спишь? Нет. Подойди к окну. Поговори со мной. Я бы с тобой поговорила. Да ты все время прячешься. Не прячься. Я должна тебя увидеть. Покажись мне, какой ты не есть. Нет, нет. Я безобразен. А ты прекрасна. Я хочу тебя увидеть. У тебя голос добрый. Меня все боятся. Я не испугаюсь. Покажи мне глаза свои. Я не испугаюсь.
прости меня. Где ты? Не прячься, отзовись. Где же ты прячешься? Алло, где ты? Я тебя все равно отыщу. Ну зачем же ты прячешься от меня? Отзовись. Я тебя не боюсь. Это же я только в первый раз испугалась. Я тебя совсем-совсем не боюсь, поверь мне. Помню, как один юноша спел песню про любовь. Он спел песню про счастливую бабочку. Про то, что бабочка была так беспечно весела, что не заметила, как умерла. Умерла и сказала, ну и пусть, пусть другим останется грусть. Он спел эту песню, и все рассмеялись. Рассмеялись? Почему? Потому что в прежние времена был обычай улыбаться и смеяться по любому поводу. Все рассмеялись и разбежались в разные стороны. А ты не хочешь уйти отсюда? Почему? Но все же разбежались. Кто от страха, кто от ужаса. Кто же станет со зверем дружить? Он же зверь, чудовище. А дедушка остался? По глупости. Он рад любому прислужить. А ты? Я. Я — это длинная история. Впрочем, я люблю покой. Много тайн открылось в моем уединении. Если хочешь, я когда-нибудь тебе расскажу о том, как кончаются все счастливые истории. Я смотрю, откуда скузнечище. Спать тебе пора, старый старичище. Только понапрасно стараешься. Черные дела даром не проходят. И колдовать-то разучилась. Их у
худющий, злющий, идет костями, бренчит, а все сторожит, а все ворожит. Это ты? Я? Я тоже задремала. Я. Ну что, теперь хорошие сны снятся, а? Я во сне батюшку видела. Батюшку. Он обо мне скучал. Батюшку, знаю я, что у вас, молодых девиц, на уме. Знаю, чего вы ждете, ради чего на край света готовы бежать. Знаю. Нет, ты не знаешь. Я не знаю. Любовь. Только вот тебе мой совет. Беги ты отсюда. Ну зачем он тебе нужен? Он же зверь, чудовище. Хочешь, я тебе подарю волшебную книгу с каббалистическими знаками, хочешь? Хочешь, я научу тебя гаданию? Хочешь, покажу счастливую звезду, которая тебе всегда путь укажет? Хочешь, а? Только беги ты отсюда скорее, беги. Ну зачем? Зачем он тебе нужен? Я не могу отсюда уйти. Мне его очень жалко. Ей зверя жалко. Любовь. Только где она, эта любовь-то, а? Нет у нас ее тут, потому что нет у него сердца. Разве ты об этом не знала? Скучно у нас тут, одиноко. А ты знаешь, мне ведь иногда его тоже жалко. И прежде у него не было сердца. Оттого он такой безобразный. Скажи, ты будешь обо мне вспоминать? Вспоминать? Я умру без тебя. А ты... Ты верно уходить собралась? Ты свободна. Мой перстень у тебя. Я только батюшку проведу. Он обо мне тревожится. Не отпустит он тебя. Я не скажу, что к тебе возвращаюсь. И дня не пройдет, я вернусь. Завтра в полночь. Завтра в полночь. Я вернусь. Да приедем
Ты чего не спишь, доченька? Он там без меня скучает. Ты про кого? Про зверя, что ли? Ну что ты, что ты, что ты? Что ты? Ну, конечно, он добрый. Отпустил тебя. Спасибо ему. Но ведь зверь-то есть зверь. Заживем мы теперь с тобой. Вон ты мне какая красавица стала. От женихов отбоя не будет. Свадьбу сыграем. Да? Ну? Ну, иди спать. Ну. Иди. Иди, ложись. Спи. Утро вечер мудренее. Как не стыдно батюшку обманывать, видела? Перстенек прячет. Что-то шебуршит. Где? Боюсь. А может, это Ленкин зверь в окно глядит? Опять шебуршит. Это тесто подходит. Да нет. Фу, черт, испужал. Уж полночь скоро. Мы все шепчемся. Не отпустим Аленку к зверю лесному. А давай часы остановим. Пока спят? Да. Давай скорее. Тише. Разбудишь. Ну все, тише, спим. А может, она не зверь вовсе? Что же ты меня не дождался?
Зачем он скитался? Зачем я узнала тебя, потом потеряла? Зачем мне жить без тебя? Зачем? Я люблю тебя. Я люблю тебя, как жениха желанного. Куда же вы уходите? Куда? Куда же вы? Сегодня у нас бал, маскарад, фейерверк. Господин просил вас непременно быть на его свадьбе. Так ничего я не понял. Ничего. Пожалуйста, не говори ему, что я плакала. Господин простил вас. Я совсем не плачу. Я просто рад, что ухожу из этой дыры. Сударыня, это хорошо, что вы плачете. Может быть, ваше доброе сердце вернется к вам. И стоит ли в такой день вспоминать старые обиды? Да замолчи ты. Иди и спроси ее, помнит ли он девушку с красным цветком в волосах. Помнит ли, как она его подарила, а он рассмеялся. Эка невинка, рассмеялся. Любовь прощает и не то. Значит, любви не было. Да что ты понимаешь в любви, старый дурак? А кто в ней понимает, сударыня? Но я знаю, что она должна приносить счастье. Слышите, счастье. Уезжайте. Ну вот вам ваш павлин. Вот эта черепаха и уезжайте. Ведь если бы не я, этой свадьбы не было. Все началось с меня. Ну, раз я могу ее отпустить. Она опять там что-нибудь натворит. Потом простудится, кашлять будет. Нет, пока доброе сердце не вернется к ней, я не могу ее отпустить. Нет, сударыня, подождите. Я с вами. А тут и без меня обойдутся. Почему ты прячешься? Я не прячусь. Я на тебя смотрю. А я на тебя.
Привезти? Ой, привези мне, батюшка, венчик самоцветный из драгоценных камушков, цветом как глаза мои, чтобы как глаза мои не горели. А мне туалет, чтобы глядеться, чтобы смотря с него я не старилась, чтобы в нем красота моя девичья прибавлялась. Туалет из хрусталя, а по краям завиточки. Угу, зеркало, значит. Печка с утра не топлена, а дым из трубы идет. Где Алена? Наступай же! Когда же он только уедет? Давай часы переставим, будто полдень. Опять Алена пропала! Егорка! А! А ну-ка, снеси навоз. Алена где? Аленкин поросенок? Куда же он побежал? Слушай, Алена-то с батюшкой хочет еще не хватало. Батюшка! Батюшка, Алена нашлась! Алена, на вазу! Она на вазу спряталась! Сейчас, пустите! Ну, пустите же! Пустите, я сама батюшке скажу! Он меня с собой возьмет! Пустите! Пустите! Батюшка! Батюшка, возьми меня с собой! Я тебе в пути пригожусь, я все могу! Если конь захромает, я его вылечу! А чего же ему хромать? Конь у нас славный, подковы крепкие. Ко мне рыба плывет, ко мне птица летит. Батюшка, батюшка, я могу волков отваживать. Возьми меня с собой. А ты живого волка-то видела? Алена! Алена! На! Прыгнешь, и жарко станет. Вот,
А мы тебя даже не заметили, дедушка. Позвольте, добрые люди, у огня побыть. Милости просим. Садись с нами, будем ужинать. Ну, куда идешь? Иду, иду, а куда забыл. Не заблудишься? Ноги донесут. Как звать тебя? Да зови как хочешь. Непростой ты, старик. Мешок-то у тебя больно тяжелый. Чего несешь, дедушка? А ты погляди, а то у меня глаза впереди, а мешок-то был сзади. Чудеса! Такой подарок, венчик самоцветный. Обещал я привезти дочке старшей. Старик! Старик! Куда ты запропастился? Эй! Ты куда пропал? Дедушка! Ой! Старик! Я же говорил, непростой старик. Погоди, ты куда? Может быть, его нет в наших краях. Только во сне может присниться. Рафеич, ехать надо, поспеши. Не досуг мне с тобой в прятки играть. Тут нет. Алена. Девочка, проститься не хочешь? Аль обидел кто? Батюшка, возьми меня с собой. Чудная ты у меня, Лена. Ты чего ж прячешься, а? Ну, что тебе привезти? Какой подарок? Хочешь шаль персидскую? Аль кота заморского? А может, попугай говорящего? Или обезьянку? А? Батюшка, привези мне аленький цветочек. Аленький цветочек? Аленький цветочек. Я во сне видала. Никому не говори. Никого не спрашивай. Он сам тебе скажется. Маленький цветочек. Чтоб краше его не было на всем белом свете. Алена. Thank you.
так он никогда в дорогу не тронется. Подарков не привезет. Ехать надо. Поспешать. Да-да. Ехать надо поспешать. Надо. Угу. Ты прощай, наш батюшка. Ты прости, прощай, наш батюшка. Прощай, прости, батюшка. Прости скорее. Прощай, скорее, батюшка. Ну что же вы ревете? Я ведь еще не уехал. Ну а чего ж ты ждешь-то, батюшка? Да вот запамятовал что-то. А что никак не припомню. А ты припомни, батюшка, про подарки. А, ну что же вам припомнить?